Здравствуйте, друзья! Мы с вами уже знаем, что на работу приехать никогда не поздно. Вот сейчас 3 часа 6 минут, понедельник, 11 января. И еду я себе на работу. Мы с дачи приехали. Так получается, что в понедельник, не каждый, но вот некоторые понедельники у нас тут люди убирают в доме. И мы в это время сидим на даче, чтобы тут как-то, не болтаться без дела. И когда они команду дают, что вот, мол, мы убрали, мы тогда садимся и выезжаем. Ну и вот я хочу заехать в офис. Там, может быть, часочек поработаю, другой. Обычно я стараюсь ящик проверять регулярно. Хотя, в общем-то, последнее время, вы знаете, эти грин-карты и номера соцстрахования практически не приходят, потому что нету въезда новичков, да, то есть вот у нас где-то в конце сентября, что ли, там буквально за пару дней что-то как жахнулось, там 30 номеров соцстрахования, кстати, не все разобрали, и грин-карт еще пара осталось. Так вот, и все, и там эти прокламации, шмацы, и, в общем, нету въезда никакого. Надо сказать, что вроде бы продлилось там на неопределенный период времени, продлилось пребывание офиса вот в этом месте. Там, где мы сейчас находимся, по старому адресу. Поэтому, в общем-то, если раньше я так думал, куда там эти адреса, там, куда конверты пойдут и так далее, потому что в конце месяца, вот в конце этого месяца, января, через 3 недели, надо было съезжать. Но вот это откладывается, минимум там на месяца 3-4, а там дальше видно будет. Это не мои решения, я просто констатирую то, что мне там говорят те, кто этим занимается. Так что, если мы успеваем до конца марта, да, с тем, чтобы новая администрация отменила вот эту прокламацию Трампа, и люди смогли бы уже въехать, те, кто там сидят с 9-2020, и вот этот поток мы ожидаем, чтобы не пропустить те грин-карты и номера соцстрахования, которые пойдут вот с этой волны. Вот, и это как бы основное такое мое беспокойство. Собственно, да. Но и тем не менее, я в ящик смотрю, каждый день я с надеждой открываю, думаю, мало ли что, знаете, как бывает, как кто-то там как-то взял вот и просочился. Бывают просочившиеся. Я хочу сказать, что за это время пару раз были просочившиеся. Они, может быть, отказывались там как-то выступать и рассказывать, как именно они просочились. Да, профильтровались, как бы, да. Есть такое слово на английском, не знаю, может и по-русски как-то говорят, infiltrate, да, то есть как бы фильтровались, дословно. В общем, вот такие были люди. Ну и плюс вот это состояние все-таки вроде как на работе, знаете, не дома сидишь. Я, помните, аккордеон покупал тут у местного Якубовича, и чуть было даже не начал учиться, но что-то мне там как-то помешало, не могу сказать, что как-то не собрался. Но тут как-то вот клюнуло, и, в общем, все, понеслось, короче. Света нашла мне преподавателя в городе Саратове, друзья. В Саратове он со мной так в онлайне занимается, замечательный парень. Зовут его Алексей Иванов. Видите, с гармошкой, да. Вот, и вот мы с ним одно занятие уже прошли. Я неделю тренировался, делал домашнее задание. Вы знаете, прикольно то, что, делая упражнения, потихонечку вдруг начинаешь делать легче, проще. Я не специально разучивал там эти ноты, но как-то уже пальцем знаешь, вот видишь ее, и она тут на нее пошла. Это очень прикольно. И там еще, знаете, что получается? В разных октавах вот это басы, и вот под правую руку, в разных октавах получается, что ты когда на ноты смотришь, то под правую руку там идет ключ соль, а под левую руку ключ фа. И фактически как бы вот одна и та же нота в том же месте, в зависимости от того, какой ключ, это уже другая нота, понимаете? И ты вот смотришь на одну и ту же линейку, фактически, их две, но
одно и то же положение, значит, тут одна нота, а здесь другая. Ну, в общем, в этом есть некоторое такое, как сказать, усложнение ситуации, но ничего страшного, оно как-то пальцами проходит, так вот, и как ты видишь вот эту, и палец идет, видишь эту, палец идет, то есть ничего страшного, ничего страшного. Я думаю, что так, еще я так месячишко позанимаюсь, я уже даже, может быть, что-то такое смогу вам сыграть на уровне, там, первой четверти, там, музыкальной школы. Да, типа там в саду или в огороде бегала собачка, там что-нибудь такое. Да, вот аккордеон, вот я сейчас на дачу ездил, брал его с собой в коробке, вот такая большая коробка есть, там на даче немножко позанимался. Главное, чтобы каждый день, без пропусков. Пусть не так много там, но по чуть-чуть. Вот. Хотя лучше, конечно, там было бы по часу, по два, но как-то по часу, по два у меня не получается. Кое-какие вещи мне надо сегодня обсудить с Алексеем там из техники. Вот, когда эти меха левой рукой, значит, шарашишь, то получается, что у меня туда хорошо идет, а обратно уже не так. Понимаете, как интересно. И вроде бы уже там, уже и соскочить-то некуда, но соскакивает. В общем, странно, странно. Но ничего страшного. Я вижу динамику позитивную, это меня очень радует. Что там еще у нас? В политической жизни страны, друзья, у нас не то чтобы много событий, а как бы оно так в одну точку. Эти события. С одной стороны, Байден говорит: мужики, не завязывайтесь с вашими там импичментами, вы мне нужны, там, чтобы, знаете, вот есть такой срок, первые 100 дней администрации. Каждая администрация через 100 дней как-то вот отчитывается, такой отчетный период. И он говорит, что у нас тут пандемия, у нас надо экономику поднимать, мне нужно, чтобы вы могли заниматься моими законопроектами, а не там чем-то еще. Тут тонкость в том, что если Сенат занимается импичментом, а это не быстрый процесс, то Сенат не может в это время заниматься ничем больше. Такая фишка. То есть получается так, если они сейчас в Палате представителей, допустим, ну не сегодня, там завтра или послезавтра эти articles of impeachment они, значит, примут, то дальше, если они это отправят в Сенат, то Сенат на какое-то время просто отрубится, и Байден не сможет реально ничего делать. Поэтому, в общем, ему это не в радость. Но там есть такая идея, говорят, а давайте мы сейчас вот тут вот в Палате представителей примем, а через 100 дней отправим эти артиклы в Сенат, пусть они там через 100 дней начнут рассматривать. В общем, я не знаю. Есть как бы люди, которые говорят, что ну его нафиг с этим импичментом, другие говорят, что это нужно сделать там из разных соображений. Там и у них соображения, и вы понимаете, что соображения в целом правильные, но вот просто вопрос, сколько времени, сколько места там, сколько осталось и так далее. Вот сегодня осталось там 9 дней до президентского этого срока окончания. Не знаю, не берусь судить, друзья, не берусь судить. Но во всяком случае, это то, о чем много там рассуждений, разговоров. Постоянно поступают новые записи, сделанные во время штурма Капитолия. То есть поначалу, ну там были корреспонденты какие-то, и первым делом то, что было, это то, что снимали корреспонденты, и фотографии, и видео. Вот. А потом уже начали подсобирать из того, что люди в соцсетях вешают, из того, что там на селфонах, там пишут, что 40 тысяч видео свидетельств есть. Видео и фото, я не знаю, может, то ли видео, то ли вместе с фото, но 40 тысяч. Уже есть 40 тысяч. Вот они их изучают, уже поарестовывали кучу народу по всей стране, обвинения предъявляют и так далее. Погибший полицейский, его убили огнетушителем, его били огнетушителем. Так вот, он был, кстати, таким сторонником Трампа, как оказалось. В общем, 35 лет мужику. Да. Но не знаю, я не знаю,
где эта вся история закончится, потому что вы сами понимаете, что есть разные вектора. Там, да, одни говорят, что вообще ничего не было, другие говорят, что было такое, чего никто даже и не видел, и где-то там вот посерединке есть все остальное. Но, безусловно, это удар такой, который Трампу не пережить. В том смысле, что, конечно, верные там его вот эти сектанты, они останутся, никуда не денутся. Но вот среди тех, кто голосовал за Трампа, вот сейчас опять все время опросы идут, среди тех, кто голосовал за Трампа, 20% требуют его убрать из офиса до конца срока. Понимаете? То есть, значит, вопрос в том, что 20% требуют убрать из офиса, а сколько еще процентов никогда не станут за него больше голосовать. Понимаете, тоже интересно. Поэтому он с точки зрения там выдвижения на какие-то должности, впоследствии государственные и так далее, похоже, что он уже труп. Вот. Это не значит, что я не пытаюсь переубедить там каких-то людей, которые сейчас будут на меня ругаться и плеваться и так далее. Но я просто рассказываю, как я это вижу. Сегодня какая-то тетка написала, там какие-то гадости писала. Но она не то, что какая-то тетка, это одна из первых моих студенток. Там еще с 95-го года. Вот. И надо сказать, что и в те годы, а ей тогда было лет, наверное, 40, и в те годы она была далека от того, чтобы назвать ее адекватной, если мягко говорить. Бывает так люди. Но ничего страшного, вроде нормально. Вот. Но тут она совсем уже мозгами поехала и уже там на меня начала бочку катить. И как-то типа ей за меня стыдно. Там это все потрясающе. Да. Ну вот, развилась неадекватность. Но в данном случае я знаю, что неадекватность там была всегда. Вот, может быть, и другие тоже, не знаю. Вообще меня все время эти самые критикуют. Ну, некоторые критикуют, некоторые угрожают, некоторые ругаются, плюются и так далее. Но это вот из того лагеря. Там очень много неадекватных. Но тут, значит, какой-то человек на меня набросился, знаете, и критиковал меня за то, что я сторонник Трампа. Я очень удивился. Я думаю, надо же, это же насколько нужно быть неадекватным, чтобы уже смотреть мое видео и подумать, что я вот такой. И дальше он там в 4 или в 5 комментариях очень злобно меня ругает, как сторонника Трампа, который там родину предал, там еще что-то. Я вспомнил, как однажды пришел дядька, врач, психиатр, работал в Кащенко. Вы знаете, там дурдом под Москвой. И ну вот он интересовался ему учиться, он у нас не учиться в Портнов Computer School. И я ему тогда, когда он рассказал, откуда он сам, я ему говорю, ты знаешь, говорю, что? Я говорю, с твоим опытом, я говорю, наш дурдом тебе покажется домом отдыха. И он тогда, знаете, так, с достоинством так говорит, в каждом домике свои комики, сказал он мне. В каждом домике свои комики. Так вот, я хочу сказать, что комики, они не только вот с этой стороны, они и с той. То есть в каждом из двух домиков, понимаете, есть свои комики, есть свои буйные. Вот, и как там у Высоцкого, настоящих буйных мало. Вот и нету вожаков, понимаете, не хватает вожаков. Но я хочу сказать, что вот сегодня в США как раз такой проблемы с настоящими буйными нет. Вот, а проблем больше вот с нами нормальными. Хорошо, пойду посмотрю почту, видео сделаю, повешу, и там еще кое-какие дела есть. Счастливо!